Сейчас буду читать свой текст. Новый, считай. Слушайте мой текст, качает он вас. Давайте. Раз, два, три, четыре, 8. Весной в лесу очень хорошо. Можно под березой найти говно. Можно поебаться в густичных кустах. Можно отсосать в каких местах. Можно и яйца отрезать кабану. Можно у енота в голове сделать дыру. В эту дыру его можно впихать. После этого можно на муравейник насрать. Можно барсуку в жопу сунуть динамит. Можно медведю в пирогу насрать, пока он спит. Можно отъебать белку в очко. Можно повесить за яйца 10 волчков. Можно... Мне кажется, строчка «можно отъебать белку в очко» не Федов придумал. Скворца засунуть жопу в лисе. Можно поебать стадо молодых гусей в весеннем лесу. Очень хорошо, на сегодня это все. Весенний лес, мой член, медведю в анус лез. Весенний лес, мой член,